Горелка на отработанном масле ТСМ. Предназначена для сжигания отработанных масел моторных, трансмиссионных, гидравлических. Также может быть использованы масла как отходы пищевой промышленности. Работает на пиролизном и печном топливе. Может быть мощностью от 10 до 120 кВт с градацией 10 киловатт. Для работы горелки необходимо подготовленное отфильтрованное масло и сжатый воздух. Сжатый воздух в пределах от 1 до 3 атмосфер, производительность компрессора необходима. А также колеблется в зависимости от выбранной мощности горелки. Используется американское сопла. Все остальные детали сделаны в Украине.